Сейчас ты узнаешь, кто из медиа занимается скамом, почему зрителям не интересен качественный контент и кто воюет против своих же коллег. Это вторая часть недооцененных медиек на проекте Majestic RP. Первую ты можешь посмотреть по подсказке сверху. И как обычно бывает, всегда продолжение хуже первой части. Но только не в этот раз. В этой части собраны те авторы, которые находятся на пересечении обычной медийки и популярным креатором. А чтобы стать популярным, заходи на Majestic RP и при регистрации вводи промокод Таран, либо в чате /promo_Таран. Он даст тебе $50 000 и 7 дней Platinum VIP для комфортного старта. Открывает наш список Томик. Блогер почти что с первой 1000 подписчиков и 25 полноценными видео. Снимает видео уже 5 месяцев. И это тот случай, когда качество его видео не соответствует количеству подписчиков и просмотров. Часто выпускает видео в формате а-ля Mr. Beast. Угадай контейнер, забери тачку. Выполни задание и забери деньги. Поставь 4 в ряд, выиграй 1 миллион. Угадай дом от нейросети. Вышибалы с различными блогерами. Вообще у Томика видео много приглашенных медиек. И будет проще перечислить, кого он не пригласил. Например, меня. Очень порадовали видеогайды по настройке микрофона для качественного голоса и урок по созданию превьюшек к видео. Как бы не было грустно, на примере этого автора мы можем увидеть, что больше интересует аудиторию. Гайд по внешке на 6 минут с просмотрами в 20 000 или получасовое видео, где собрали 6 медиа и одного пиар-менеджера на чуть больше, чем 800 просмотров. Да, слишком как-то сладко получается все. И тут он хорош, и тут красавчик, но я не сдавался и нашел грязь на эту медийку. Как мы можем заметить на видео, грим в виде черепа у него на левой части лица, а на некоторых превьюшках на правой. Шах и мат, господин Томик. Как итог, максимально качественный контент, не только в плане картинки и монтажа, а также со стороны подобранных тем, оформления и сценариев. В наш уютный отель редко кто заглядывает, но сегодня мы приветствуем Вейви, Мию, Ask Ginger, Мирами, Айрента, Коляна 7К и моего пиар-куратора Акио. Релакер. К этому автору я бы хотел применить такие эпитеты, как идейный союзник, оплот здравия, султан моего сердца, да что там, просто мой брат по контенту. 2300 подписчиков, 44 полноценных видео, промышляет созданием видео уже 8 месяцев. В целом основная масса видео по формату составляет развлечения и откаты. Началось все это еще на другом проекте, GTA 5 RP. В последний же месяц вектор формата существенно изменился в сторону разговорных видео, которые, между прочим, как минимум по изначальной задумке схожи с моими. Для примера, рабы сезонных пропусков, деградация РП на всех серверах, медийки всегда врут и Blood Media. Я никогда не скрывал, что мне в основе своей интересны разговорные видео, информативки без тулева, приколов на откатах и тому подобного. Именно из-за этого я возобновил деятельность на своем канале. И этот автор попал в мою душу со своим видео как никто другой. Единственное, в чем я с ним не согласен, этот канал единственный в своем ютубе, который говорит горькую правду про GTA 5 RP и Маш. По качеству тем вопросов нет. Однако стоит отметить, что иногда выпускает видео с низким качеством видеоряда. Используют кадры с трейлеров Majestic, GTA 5 RP и даже подсъемки из своих прошлых видео. С виду как будто автор не делал приоритет на эти видео, с мыслями о том, что они не зайдут. Больше всего я не понял, что вот это за херня. Это типа для зрителей с синдромом рассеянного внимания? Ну тогда хотя бы вставь, как режут мыло. С превью дела обстоят схоже. В старых видео превьюшки очень качественные, сочные. А в последних разговорных, ну, мягко говоря, не соответствуют заранее заложенному качеству. Отмечу еще раз, я говорю про оформление и видеоряд. Подобранным темам и сценариям я ставлю огромный жирный лайк. В остальном я очень прошу тебя, не забрасывай разговорные видео. Пусть они будут не подряд, но не бросай это дело, у тебя очень хорошо получается. И в моем топе каналов, за которыми я слежу, ты занял второе место, сразу после Аламантика. Минус заключается в том, что они приучают людей к нарушениям, ДМу, высерам и всему остальному, так как контент, который они показывают, очень грубый по отношению к обычным игрокам. Гуфи снимает видео уже полгода, 22 полноценных видео, канал насчитывает всего 351 подписку, несмотря на то, что видео стабильно собирают от 1000 просмотров. Канал построен на формате
формате фарма вертов, что как раз привлекает новых игроков к нам на проект. О чем говорит его же видео на 11 тысяч просмотров, где он 100 часов прокачивал аккаунт с нуля. Из необычных фетишей в Гуфе это видео про рыбалку, аж 3 штуки, из которых 2 вышло подряд. Из рубрик тут, как я и сказал, заработок, и основную аудиторию привлекут различные пути. Путь до бизнеса за 100 дней и классический путь бомжа с нуля. Также любители жанра заинтересуют видео различного заработка на время. Тут у нас и за 14 часов, и за час. Но Гуфи не просто адаптировал этот формат, а пошел еще дальше. Как вам 100 тысяч долларов не за час или за 2, а за секунду? Такой скорости многие позавидуют. Как итог, в своей нише заработка очень качественные видео с хорошим монтажом. А когда канал этого автора соберет свою целевую аудиторию, эти видео будут собирать не 1 десяток тысяч просмотров. А именно, что нужно для рыбалки, как правильно ловить рыбу, сколько можно заработать за час и многое другое. Ну и перед началом видео не забудь поставить лайк, подписаться на мой канал. Ну а я начинаю. Be Good. Самый трудный для меня автор, так как мы знакомы и мне трудно оценивать его объективно. Но я все же постараюсь. В самом начале будьте осторожней с этим парнем. У него на аватарке персонаж, как ни в чем не бывало, в спортивном костюме стоит по пояс в воде. Ты чё, дурак, блядь? 165 подписчиков, 23 полноценных видео, снимает уже 5 месяцев. Если у Гуфи был фетиш на рыбалку, то тут уже какой-то садомазо на работу таксиста, так как из 23 видео аж 8 связанных с такси. По темам все неоднозначно. Автора штормит в разных направлениях, начиная от развлекательных до информативок. Монтаж видеоряда на хорошем уровне, и судя по всему есть предрасположенность к созданию эдитов, так что советую не забрасывать и тренироваться. Еще имеются вопросы к цветокоррекции. Как по мне, немного вырвиглазно. Превьюшки отнюдь качественные и интересные. А особый интерес за последний месяц возник с схожести превью с другим автором, Мэтт. Но, как мне говорит сам Be Good, это адаптировано, а не нагло спизжено. В остальном желаю продолжать рубрику «Деньги на колесах», так как она явно расширяет твою аудиторию, и побольше отдыхать. Забыл упомянуть, что сам автор на канале указал в описании следующее. Мало того, что картавы, так еще и фулл пива. Что ж, тогда следующий не каждый сможет понять. Вернее, может каждый, но не только лишь все. Повторяйте. Прокурор, курорт, парировать, пророк, прорва, протереть, трата, фурор. Ну, да! Где же мне взять силы? Грач King Size. 522 подписчика, 14 полноценных видео. Записывает видео уже 3 месяца. Впервые увидел я этого автора с видео «Миллион на медийках», где он рассказывал, как наебать медиек, который предлагает дополнительные верты за ввод их промика. Тут 0% осуждения, 100% понимания. Далее он засветился в еженедельном дайджесте Маджестика в Телеграме. Тогда у него было всего 4 видео. Сейчас же канал уверенно движется вперед, радуя своих зрителей различными видео, такие как гайд по стрельбе, лучшие залазы на коптах, как зарабатывать на картинках для лотов маркетплейса. В целом автор занимается дизайном и оказывает услуги по созданию превью на видео и фотографий к концу сроков лидеров. Работал с такими медиа как Ята, Алонзе, Офер и Скелет King Size. В остальном желаю успехов и новых интересных видео. Что если я сейчас делаю фотографии, красиво все это обрабатываю на маркетплейсе, мало того, что ставлю ей ценник, например, 2400 и еще 200 тысяч, ну так, чисто за картинки. Все эти блогеры создают разнообразный контент, который может привлечь аудиторию с разными интересами. Однако стоит отметить, что качество контента может варьироваться в зависимости от блогера и темы видео. Но все сегодняшние гости попали именно в эту рубрику, потому как их количество просмотров и подписчиков никак не соразмерно качеству их контента. Так и получается, что это были недооцененные медийки проекта Majestic RP часть 2. По условиям ничего не меняется. 500 просмотров и следующей части быть.